Всем привет! Итак, есть телефон Umidigi Z или Umi Z. В нем маленькая проблемка. То есть он разбился. Дисплей, сенсор нужно заменить. Который будет клеиться на такой вот клей специальный. Так, для начала нам нужно открутить два болтика. Получается, два болтика, они их держат, как бы фиксируют заднюю полностью крышку. Нужно отделить крышку от самого телефона. Перед этим нужно удалить еще сим-карты. Нужно снять материнскую плату. Я, кстати, использую магнитики небольшие, чтобы не потерялись болтики, и так доставать их удобно. Так, удалили крепежную планочку. Теперь нам нужно освободить этот скотч для дальнейшего разбора. И дальше отключаем специальные такие соединения. И с этой стороны еще питание на батарею. Так, теперь снимаем защитный скотчик, который крепит разъем кнопок громкости. Открываем аккуратненько замочек. Так. Вот черненький такой. Вот, и теперь вынимаем шлейфик.
Так, и под вот этой планочкой есть соединение непосредственно LCD дисплея. Тоже его аккуратненько соединяем и отклеиваем. Так, вроде бы все освободили. Теперь нам нужно приподнять всю нашу материнскую плату аккуратненько. Ну и извлечь из телефона. Все, материнскую плату извлекли. Теперь нужно нам извлечь саму батарею. Кстати, тут еще есть один болтик там спрятан, так что главное не торопиться снимать. Ну, вот он, кстати. Все, теперь без труда все снялось. Отключаем еще один разъемчик и откручиваем плату питания. Надо достать старый кран. У меня есть наклеена пленка на нем. У вас, если пленки нет, то лучше, конечно, заклеить скотчем сверху, а затем начать извлечение, так как побитые стекла могут выскочить и поранить.
Так, старый извлекли. Чистим спиртиком выход динамика. Он забился, соответственно, слышимость уже будет хуже. Так, и защитную сетку микрофона тоже, сеточку надо хорошо прочистить. Обработанное место проклейки тоже спиртом. Он не безжирит и уберет лишний мусор. Нам надо очень аккуратненько нанести клей тоненьким слоем по всему периметру. Проверяем, чтобы не было пропуска нигде. Теперь запускаем шлейфик наш. Проверяем везде, как хорошо прижался наш дисплей. Так, новый дисплейчик приклеили. Теперь нужно нам собрать все назад. При обратной сборке главное не забыть подключить все разъемы, включая антенну.
Сначала при подключении батареи нужно шлейф подключить, затем уже саму укладывать батарею. Вот такой быстрый и простой ремонт можно произвести своего телефона, ну и либо другого какого-то такого же наподобие телефона в домашних условиях. Кому понравилось видео, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. А также не забывайте кликать в колокольчик и делиться с друзьями. Всем спасибо за просмотр и до скорых встреч.